Бррр. Холодно, блин. Всем привет! Итак, закончили мы эксперименты с нашей печкой, подключили к теплообменнику разводку, батареи. Сейчас можно считать, что это готовая система отопления с водяным контуром. И сейчас я вам все про нее расскажу. Как я выполнил подключение, какая схема разводки у меня была применена. Также обговорим технические характеристики, на каком давлении работает, до какой температуры она нагревается. Ну и сделаем выводы о целесообразности вообще установки такого теплообменника. Итак, данной системой мы уже пользуемся 1,5 месяца. От нее только положительные эмоции. Сейчас расскажу о сухих цифрах. Итак, данная система отапливает у нас 4 изолированных комнаты. Это весь 2-й этаж и изолированный санузел на 1-м этаже. Мощность батареи 5 киловатт. На номинал выходит примерно через 15 минут. Система нагревается уже до 40 градусов. Это уже такая оптимальная температура. Дома становится очень тепло. Сейчас температура, наверное, на максимуме 50 градусов. Больше просто ее не получалось раскачать. Я считаю, что это достойный результат. Давление в системе пол атмосферы. Вполне достаточное давление. Работает на нем хорошо. Подача у меня сделана через проточную группу безопасности. Но подключена она немножко наоборот. Подача должна быть снизу. Здесь потому что дюймовый вход. А здесь у нас выход 3/4. Но я сделал наоборот. Через муфту 3/4 сделал на дюйм. А здесь дюйм сделал сразу на 1/2. Через шаровый кран, и пошла полипропиленовая труба. Никаких проблем с этих не вижу, так как вот эти приборы находятся выше уровня бака. Работает все хорошо. Схема разводки. Схема разводки у меня двухтрубная петля Тихельмана. То есть подача идет на ближайшую батарею. Там у меня комната. А обратка идет на самую дальнюю. Самая дальняя у меня выходит вот тут под кухней и уходит в санузел. Это самая дальняя комната. Почему петля Тихельмана? Ну, это была самая логичная система, учитывая расположение батарей, расположение комнат и самой печи. Сейчас я все это покажу. От печи идет 25-я полипропиленовая труба, идет наверх. Пойдемте посмотрим разводку. Поднялись мы наверх. Здесь 25-я труба поднимается через тройник, уходит налево через
переход на 20-ю трубу в первую комнату. Дальше 25-я труба идет дальше по магистрали. Первая батарея, подача и обратка из 20-й трубы. Это крайняя батарея. Сейчас температура 48 градусов. Посмотрим равномерность прогрева всех батарей. Нажарный зал. Итак, подача идет той же 25-й трубой с переходом на 20-ю на подачу. Обратка, обратите внимание, идет 20-я труба, потому что это на обратке самая последняя батарея. Видите, она до сюда идет на 25-й, и потом идет отвод 20-й на батарею на обратку и 20-я на последнюю батарею, которая идет самой первой на подачу. Посмотрим температуру. 47. Идем дальше. Идем в следующую комнату. Это у нас детская. Дальше разводка идет у нас вниз на санузел и уже на обратку на саму печь. Здесь отвод из 20-й трубы на батарею. Подключение боковое. Меряем температуру 45. Кстати, батареи эти, по идее, с нижним подключением. Вот здесь, видите, входы я заглушил и подключил сбоку их. Все потому, что сами батареи мне вышли гораздо дешевле, чем я бы купил батареи с боковым подключением. Ну, это, в принципе, не важно. Дальше идем вниз. Санузел. Так, здесь я душевую кабину отодвинул. Трубы идут вниз. С отводом дальше через стену, отсюда не видно. И там дальше переход на тоже 20-ю трубу. И боковое подключение на батарею в санузле. Меряем 46. Идем дальше. И последний участок идет скрыто под кухней. Из санузла вот эта обратка идет наверх на расширительный бак 5 литров. И дальше под мойкой. Вот она. Вот здесь под мойкой сделан байпас с насосом. Здесь сделал кран, чтобы была возможность циркуляции без насоса. То есть, чтобы система работала как самотечная. Насос включается здесь через выключатель. Дальше обратка входит уже в печь через обычный латунный угол и через муфту с 1/2 на дюйм. Финалем. Система работает хорошо. Давление пол атмосферы и температура теплоносителя 40-50 градусов хватает. Нагрев батареи равномерный. Ну и самое главное, дома тепло и уютно. Но есть один минус. И о минусах. Минус пока только один. За 1,5 месяца эксплуатации бак покрылся большим количеством сажи. Это, наверное, не удивительно, учитывая, что бак находится в самой топке и непосредственно контактирует с пламенем. Но посмотрите, что с ним случилось. Вот такой мы имеем нагар. Здесь это вообще такой глянцевый блеск. А здесь вот вид шелухи. В топке образовывались капли конденсата и вот превратились в такие каменные капли. Сейчас это дело буду чистить обычным механическим способом. Отлично отходит. Буквально 2 минуты поработал стамеской, и, как видите, всю сажу я с верхней крышки отскреб. Еще, кстати, второй минус.
не знаю, минусом можно ли его назвать. Когда подключал систему, я ее заполнял через систему водоснабжения. Там у меня 3 атмосферы. Соответственно, 3 атмосферы сразу давануло на всю систему, на бак, а он не имеет каких-то внутренних спаек, перегородок. Его тут же раздуло, и видите, он слегка такой округлый вид имеет. Никаких проблем я с этим не вижу, кроме как увеличения объема бака. Так что все хорошо. Я надеюсь, что это единственные минусы, с которыми я столкнулся. На этом, наверное, будем закругляться. Если будут вопросы по теплообменнику, по батареям, вообще в целом по системе, пишите в комментариях. С удовольствием их прочитаю и напишу свои ответы. Всем спасибо. До скорых встреч.